Здравствуйте, дорогие друзья! Я Хиакинин Михаил, руководитель компании «Море печей». И сегодня хочу вам представить одну из наших работ. Это печь полностью из талькомагнезита «Ладья». Печь построена у нас в августе 2014 года. Сейчас у нас март 2015, то есть один отопительный сезон. Печкой регулярно пользовались. Немного о конструкции печи. Печь изготовлена из талькомагнезитовых плит толщиной 60 мм. Печь имеет двухконтурную конструкцию, где внутренний контур тоже выполнен из талькомагнезита толщиной 60 мм. Итого общая толщина стенок печи равна 120 мм. Двухконтурная конструкция обеспечивает более равномерный нагрев стенок и исключает проявление трещин на лицевой поверхности. Печь имеет двухколпаковую систему движения газов, которая на сегодняшний день считается наиболее эффективной. В печи установлена большая эркерная дверка, которая позволяет получать максимальную панораму от игры огня. В печи имеется хлебная камера, в которой можно выпекать хлеб, пиццу или готовить другие блюда, как на противнях, так и в чугунках. В хлебную камеру у нас установлен термодатчик. Благодаря ему вы можете контролировать температуру внутри. Еще одна особенность нашей печи в том, что она подовая и не имеет колосника и зольника. В такой печи происходит более полное сгорание древесины и, соответственно, КПД более высокий. Обратите внимание, что печь установлена не сразу на фундамент, а на талькомагнезитовые кирпичики. Они называются шансы. Между фундаментом и печкой есть небольшое пространство. И при нагреве печи тепло не передается фундаменту, а выходит в помещение. А это большой плюс в отоплении дома. Дымоход для печи мы использовали керамический Шидель. Данный дымоход считается самым пожаробезопасным и надежным. После монтажа дымохода наши специалисты произвели отделку декоративной штукатуркой СПС «Караед». На втором этаже дымоход также отделан данной штукатуркой.
Компания «Море печей» произвела следующие виды работ по этому объекту. Разработку печи из талькомагнезита с хлебной камерой совместно с директором печи из камня Пономаревым Андреем Васильевичем. Подготовку основания, поднятие кирпичом с дальнейшей укладкой керамической плитки. Монтаж керамического дымохода. Сборку печи из талькомагнезита. Гидроизоляцию кровли в месте прохода дымохода. Отделку дымохода первого и второго этажей. В конце, дорогие друзья, хотел бы попросить нашего уважаемого заказчика Александра сказать пару слов о печи и о нашей проделанной работе по компании. Добрый день. Печь нам сложили из фирмы «Море печей» в 2014 году. Сейчас целый год активно ее эксплуатируем. Что касается покладочных ремонтных работ, никаких замечаний нет. Печь как бы сама по себе встала за неделю, мы рабочих таковых не видели. Точно так же и труба. Никаких замечаний после укладки печей нами обнаружено не было. И печь подтвердила достаточно свои хорошие эксплуатационные характеристики. Первоначально, когда приезжаешь после длительной отлучки, хотя бы неделю, делаешь предварительную протопку, докладываешь половину поддона дров и протапливаешь в течение порядка 2 часов, и через час делаешь основную протопку уже полным набором дров. Печь великолепно держит температуру в течение суток, даже учитывая то, что дом бревенчатый и толком еще не проконопачен, то есть еще щели есть и свистит, все равно дома очень тепло. Что касается пожаробезопасного дымохода «Шидл», могу констатировать, что после полной протопки, уже после второй протопки, если положить руку на дымоход, температура чисто по ощущениям градусов 45 от силы. Ну вот, пожалуй, все. Если еще только сказать о том, что получается великолепные хлеба и еда из дымохода, то это вот дополняет великолепные, что называется, характеристики этой печи. Печь очень довольны, тепло ровное, и тепло с ней, уютно и комфортно. Спасибо. С вами был Хякинин Михаил, руководитель компании «Море печей». Всего вам хорошего. До свидания.